И идем далее Команда «Динамо Отрадная с Зубка Хелсом тоже сыграли довольно -таки хороший забывный футбол. С рахунком 3-3 закончилась вся игра. Сань, что ты скажешь по этой игре? Я думаю, что э, команда э, так получилась. Опять же, мне сейчас проще, потому что мы уже сыграли и с «Динамо Отрадным», и с Хелсом. То есть, э, я могу сказать, что команда «Динамо Отрадный» очень опытная, сыгранная, хорошая, но сейчас она пока находится не в форме. То есть, э, ну, игроки растренированы, это пройдет, это вопрос времени, Там две-три недели, динамовцы побегут, пока команда не бежит. Хелс вот. э, быстрая команда достаточно, поэтому меня совершенно не удивило, что эта игра была такой результативной, что в итоге она закончилась ничуть. И более того, динамовцы даже вынуждены были там сравнивать счет на последних секунд. Да, вот. То есть, ну, не, неудивительный результат, скажем. Ну, я скажу, что Михаил Снайд решил, что ты помех Динамо Традом, это просто да, Да, да. Он не забыл <свист> в свои ворота, что мы с что больше все. А, Саня, я готов тебе а, пройти до третьего тура. Mm -hmm. И вот уже в третьем туре а, Катран не смог на своем поле Команду Аякс і програв з рахунком 1-2. Саша, що ти да. скажеш? Навіть, дивлюся, середа а, скрутив рахунок до, ну, до одного місця тільки на 90 хвилин. гру в Обслужувала. Я бачу його. Як говориться, я був внутрі ігри, гра була дуже хороша. очень хорошая в этой игре вот сказалось то, о чем мы говорили по поводу Катрана и его возрастных игроков. то есть на маленьком поле да, а на харьковском нет, то есть в этой игре вот четко мне было видно, что Катран медленнее, они были медленнее на полшага, на шаг, то есть я все время опережал, и несмотря на то, что мячом больше владели хозяева, то есть Катран, а я забил на шестой минуте и Таких моментов, после которого он забил, у них было еще три или четыре. И в итоге они, такой, они забили два гола близнеца. Проход по флангу, прострельная передача, удар. Причем во всех этих случаях они с легкостью убегали от защитников крану. Это как раз вопрос скоростных, скоростных показателей. Ну а Середа забил очень красивый гол, конечно. Там они интересно так разыграли угловой, ну, как Шахтер разыгрывает, то есть около вот, вот, флажка. И он чуть-чуть продвинулся и в дальнюю девятку попал. Не знаю, спеціально звучання, але голос не було. було. <гум> <гум> ну, Майстер середи допомогла скоротити рахунок у цій грі. А ну, е зараз легенда динамо Динамоотрадний рахунок 3-3. Що е сань скажеш? І Бурмістренко Аж три коласи в Динамоотрадному. Ну, Бурмістренко і нам два гола білили. он забил. Он, кстати, один из, из, из немногих Динамо, кто э, в, хорошей форме. Ага. в хорошей форме. Вот вопрос. Э, ну вот опять же вот к тому же самому, о чем мы говорили по поводу Эдрискалса. Легенда быстрая команда. Угу. Быстрая настырная команда, которая много атакует, игроки много двигаются. Динамовцам с ними было тяжело. И это ну, однозначно. Что еще? Честно говоря, не знаю не вызывает это вопроса и будет вызывать, наверное, всегда. То есть, как бы вот прошли там три тура, вот две игры судил у нас арбитр, вот Кабаков. Вот. <laughs> В двух играх три удаления. <laughs> и э, все эти удаления почему-то у соперников легенды. <laughs> ну, так не знаю, мне что-то вызывает это легенды. Смутные сомнения меня терзают, что называется. А вообще Емда молодцы. То есть, первое очко <laughs> можно поздравить. <laughs> <laughs> да. Ну, со Кабакова, ты же Вже поза межами камери, і я думаю, що далі э, ми йдемо. Э, поговоримо зараз про гру, яка, на мій погляд, була доволі таки цікавою і з таким там э, Вогником э, вогником, знаю я. Команда Самсон Сія, Рахунок 4-1. Команда Сія приїхала в гості до Самсона і отримала своїх 4 м'ячі. Це 2-3 третє місце, як пройшло да. в будь-якому випадку. Это матч тура. Изначально планировалось, что хозяином поля будет Сия. И я прогнозировал победу Сия, потому что как бы, поле... да, команда Самсон и Сия, они домашние. То есть это уже неоднократно. Они очень хорошо играют дома, хуже играют в гостях. У Самсона, как я и говорил, на чайке у него всегда есть преимущество. И, собственно говоря, то, что Самсон выиграл, меня не удивило как бы 4 мяча в третьем туре, 6 мячей во втором, это хороший результат. И там уже 9 забил, в общем, как-то все. Пугает меня, Сансон, пугает. Слушай, да, Пономаренко разошелся, не, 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 на жарт, просто забывает и забывает. А, ну, добре. І команда Міла все-таки вирішила не сыграть зіграти игру в свою здатність. Так, ну, да, ну, да. нарешті. И чим, можна сказати, ну, как бы, не поплатилась, а вот в принципе закономерный результат рахунок 24 чи действенный закономерный что ты Саша? Ну, я, я на игре не был но потому а -а -а. что как бы уровень уровень игры дарницы и нью лайфа они все таки разные учитывая то что дарница в прошлом туре потеряла очки можно было ожидать что дарница выиграет поле опять же общее то да. есть как бы никаких судья общий то есть все, все <llegar> Алексей Еременко, который обещал, что судить не будет, но старых друзей не лайф и дарницы посадил. Да. То есть все как бы, все абсолютно закономерно. Ну и еще такой хороший 2-4 борьба. То есть нормально. Ну, я думаю, что наступно игра, ты точно в ней будет, это Пяхтел с Березняки, рахунок 3-2, не находит Березняков. Я не находит. Чему же так сталось? Ну, откровенно говоря, игра была хорошая. Мне, в принципе, игра по большому счету понравилась. Я даже не знаю, как, как правильно ее оценивать, но, скажем так, где-то минут, наверное, 50 она была более-менее равна. То есть мы первые забили, Хелс сравнял с пенальти. Нет, почему-то не отражено в протоколе. Вот. Во втором тайме, где-то минуты с 50 х раз подсел, и в принципе мы за берегом должны были доводить до победы. Но наш вратарь допустил, допустил фатальную ошибку, он забросил сам себе мяч в ворота. Так вот, я хотел запутать, кто это команды а Хеллс? Да, Тут... это наш вратарь. То есть при навесе он пытался выбить мяч кулаком, и получилось так, что вместо того, чтобы выбить его из ворота, он был в ворота в колы. Точно такий самий гол я особисто бачив при грі першої ліги, це грала Подол і команда Аркада. Треба буде знати, як братан, може, стояв. Богдан! Богдан! Тяжого інтернет. Мала його зросту і хотів вибити кулаком, а якщо чесно, то потім зізнався, думав, що м'яч походить за ворота. Ну, але якраз перекладений отримав. Ну вот, то есть как бы произошло это на 75-й минуте, естественно, команда, видя свое преимущество, пошла забивать победный гол, мы создали его несколько моментов, попали в перекладину, защитники там в подкатах бросались, а потом на последней минуте пошла контратака Хелс, три игрока, ну точнее два игрока в итоге вышли на одного вратаря, и там получился очень спорный эпизод, потому что как бы был пас вперед. Ну, по крайней мере, как считаем мы, mm -hmm. и как да, считают да, часть да, игроков да, Хелс, uh -huh. с которыми мне удалось поговорить после игры. Ну, как бы, в принципе, это мне игры. Но судья не, mm -hmm. не свистнул, претензий мне никаких не предъявляли, потому что как бы счет-то уже все равно зарегист, за, uh -huh. Причем уже разом. Ну, и рахунок перед mm Тарнинский. -hmm. Да, Парницкий. Интерстарс, это была последняя игра третьего тура, потому что благодать Атланту, снова же таки перенесли свою игру. И что мы скажем скажем, вот точнее сказать, что ты скажешь по игре Интерстарс, был, не был, знаешь, не знаешь, но в принципе... Был, не был, но я сказать. знаю, что Интерстарс, игра Интерстарс, на самом деле была игра Старс Интер. Старс Интер, да? То есть они, как и Самсон, Сиа» поменялись. Mm -hmm. И играли не на Винограда, а на Интер очень сильно, а играли на Харьковском и Поле Старс. Вот, это как бы есть достаточно большой плюс. Ага, glaube, который, возможно, исполнил, чашу весов в пользу Старс. Помимо того, что Старс просто как Единственное хорошая только запитание у меня, что знаю про это что-то организатор, один из Артем Бандрешов, он очень интересно особенно как главный конкурс, что была ли эта информация до него, что игра была перенесена. Ну, будем смеяться, что было все Ну, нет, но дело в том, что как бы Це часто практикується про те. Так, звичайно, звичайно, ніхто ж нічого не каже, все нормально, але в принципі довіряться. Я запитав обов'язково при наводях, коли з ним зустрінеться, десь пересвідчемося на вулиці, що можливо здавати. Добре, Саш, дякуємо тобі за те, що ми змогли проаналізувати другий та третій, торік торкнувся трішечки першого. Поки що ми прощаємося з нами шумим глядачами, а з тобою ми ще зустрінемося на анонсах.